А я вот взял, да ничего не сделал, когда вертелась жизнь как колесом. И рисовали в парке дети мелом. То солнце синее, то что-нибудь еще. А я вот взял и старших не послушал. Уверен был, что сам все знаю здесь. Но кто-то мои знания подслушал. И вот слетает, словно с листьев, спесь. А я вот взял и вновь по граблям топнул. Сломал их, сжег. И новых не купил. Но над костром в то время громко лопнул мыльный пузырь, который я растил. А я вот взял и понял слишком поздно, да что теперь об этом говорить, когда и сделать что-то еще можно, не злиться, не бояться, не просить.